Друзья, это 9-й урок базового курса по матрице судьбы. Вы на канале Обнимаю Таня, и в этом уроке мы с вами знакомимся с картой здоровья. Если вы смотрели предыдущие уроки по базовому курсу, теперь вы уже точно знаете, что карта здоровья – это не только про здоровье в классическом его понимании, потому что этой цветной табличкой управляют чакры, а чакры – это отдельная, огромная и древняя самостоятельная система. Саму же карту здоровья визуально можно поделить на две составляющие. Это чакры и числа. То есть понимание карты здоровья и возможность работать с ней зависит от уровня погружения в две вот эти огромные отдельные темы. Чакры с их значениями и числа, или они же энергии, или старшие арканы Таро. А в карте здоровья эти две большие темы сращиваются, объединяются, связываются. Технически карта здоровья – это колонка с перечислением названий чакр, колонка физика, колонка энергия, колонка итог или эмоции, как часто пишется, и нижняя строка общий итог или итого, тоже как часто пишется. Колонка физика берется с линии Земли, а значит является отражением материального мира, плотного, то есть это все материальное в жизни, тело и его здоровье. Колонка энергия берется с линии неба, соответственно, является отражением ментального мира, тонкого, это психика и ее состояние. Колонка итог – это физика плюс энергия. Это смешение материального и ментального отдельно по чакрам. А нижняя строка общий итог, то есть сумма каждой колонки, это смешение материального и ментального в человеке в целом, не по чакрам отдельно, а в целом. Для того, чтобы работать с картой здоровья, необходимо знать значение чакр и энергий. Чем лучше и обширнее знания в этих двух областях, тем проще понимать карту здоровья. Затем, чтобы связать эти две темы, необходимо прикладывать значение чакр к стоящим на ней энергиям. Сначала прикладывать значение чакры отдельно к каждой энергии, а затем уже находить общий смысл трех энергий на чакре и в итоге делать выводы. Давайте посмотрим, как это работает в трактовании. Например, первая чакра и пятая энергия. Первая чакра Муладхара про все базовое, про дом, про семью, про отношения с семьей. Пятая энергия – это жрец, то есть это про некую правильность, соблюдение порядка, традиций, норм и законов. Это про уют и буквальный порядок. Что у нас получается в итоге? Человек с пятой энергией на первой чакре, если в плюсе, то он будет законопослушным, семейным, порядочным, и дома у него буквально будет порядок, то есть все по полочкам. А если пятая энергия в минусе, человек может иметь проблемы в отношениях с семьей, проблемы с законом, нарушать установленные нормы, дома у него неуютно, на полках хаос, и сам он неряшливый, несобранный или даже непорядочный. Если у каждой энергии очень много собственных свойств, то в сочетании с чакрой их становится в 2 раза больше. Помимо так называемого поштучного трактования энергий, их нужно объединять по смыслу с другими энергиями, которые также стоят на этой чакре, чтобы у нас сложилась полная общая картинка. А как это делается и в целом подробнее о карте здоровья, ее элементах я рассказала в своем курсе «Знакомство с картой здоровья». Достаточно частый вопрос, поэтому я отвечу на него сразу. Чем отличается курс чакры от курса про карту здоровья? А тем, что чакры – это вообще отдельная самостоятельная система. Так же, как и числа, то есть энергии или арканы, это же отдельные темы. В карте здоровья есть свои особенности, а именно это образ мышления, который позволит вам все это объединить. Не пугайтесь слова «знакомство», потому что в этом курсе очень емко, но дана ценная информация о том, как работать с картой здоровья. Даны способы трактования энергии по чакрам.
А также в этом курсе много подробных методичек. Все мои курсы направлены на карту здоровья, и они как отдельные кусочки одного большого курса. Изучать их лучше в той последовательности, в которой указано на моем сайте. Сначала чакры, потом знакомство с картой здоровья, потом следующие курсы и так далее. И вся эта информация будет для вас полезна и ценна, если в дальнейшем вы хотите научиться комплексной работе полностью со всей матрицей судьбы. Если вы хотите не просто трактовать какие-то отдельные точки энергии или зоны, а считывать с человека вообще общую картину. Научиться этому можно постепенно, и это на самом деле очень интересно. В этом курсе в подарок у вас будет 3 методички, и одна из них – это ключевые слова энергий по чакрам. Это объемная методичка, в которой описана каждая энергия на каждой чакре. Она подобна моей подробной методичке, она менее объемная, но не менее ценная. Информацию о моих курсах и методичках вы найдете в телеграм-канале «Обнимаю Таня» или на моем сайте, а также по ссылкам в описании. И здесь, друзья, я хочу сказать еще пару слов о карте здоровья, но уже о другой, о видоизмененной карте здоровья, о моей версии. Как уже было сказано в части про октограмму, на базе эзотерики, знаний о чакрах и на базе опытных исследований я немного скорректировала позиции точек чакр в октограмме. Соответственно, изменился как и внешний вид октограммы, так и внешний вид карты здоровья. Хочу заметить, что на своих курсах я обучаю работе со стандартной картой здоровья, поэтому не пугайтесь. В будущие курсы я добавлю информацию о расширенной карте здоровья, но по сути принцип работы с ними с обеими одинаковый. Просто в моей версии карты здоровья чисел больше, шире картина жизни. И даже это на самом деле не конец. У меня есть еще более детализированный вид карты здоровья, но о нем мы когда-нибудь позже поговорим. А узнать, как выглядит ваша матрица судьбы в моем видоизмененном варианте, вы можете в моем калькуляторе на сайте, и все ссылочки на него будут в описании к этому видео. А в следующем уроке мы разберем с вами тему предназначений.